Кто стучит? Давайте спросим об этом у колоды. Расслабляемся, не скрещиваем руки и ноги, ни о чем не думаем. И давайте спросим, что стучит. Так, здесь пришла королева Пентаклей, проиграется для девочек земных стихий. Что для вас стучит? Так, он стучит жезловый король. Мужчина очень сексуальный. Мужчина такой, может быть, харизматичный. Это подтянутый мужчина, это такой мужчина жилистый, да, смуглый, возможно, русоволосый, с глазами цвета янтаря, а может быть зеленоглазый даже. Может быть, мужчина восточных кровей, да, по королю жезлов. Ну что, с чем он придет? Такой интересный секси-мачо-мен. Что хочет, что за... О, девочки, мои дорогие, любви. Ну что, это либо вы по пентаклевой королеве, либо девочки земных стихий, либо вы уже были замужем, или, может быть, вы замужем, и у вас точно есть детишки. Так что либо в вашу жизнь стучит любовничек, да, который захочет вас, как раскрутить, покатать на горячих горках, но либо вовлечь вас в свою какую-то, девочки, историю любви. Так что будьте готовы.